Проверьте, ребята, свои рабочие места. Все ли у вас в порядке? Посмотрите на свои рабочие места. Присаживаемся. Настроились на работу, приготовились. Какой сейчас у нас урок? Лиза? Природоведение, совершенно верно. И сегодня мы с вами вспомним, что мы изучали на прошлых уроках природоведения. Света. Мы изучали на прошлых уроках план и карту. Что такое карта? Карта – это участок земли в уменьшенном виде. Еще, Андрюша? Мы изучали разные расы. Хорошо. Данил? Мы изучали, как работать с картой. Хорошо, молодец. Мы изучали географические карты. Хорошо. Мы изучали стороны горизонта. Какие стороны горизонта мы знаем? Назовите основные стороны горизонта, Илюша. Юг и север. Все? Илюша? Восток. Хорошо. Промежуточные стороны горизонта, Дарина? Запад. Северо-запад И севера. и северо-восток. Еще. Вероника? Юго-запад. Юго-восток. Хорошо. Еще, может быть, что-то мы учили? Давайте еще вспомним. Мы учили масштаб. Еще. Еще. Мы учили, что такое план. Еще. Мы учили, что такое план местности. А условные линии мы учили с вами? Да. Какие условные линии земного шара мы знаем? Катя? Меридиан. Что такое меридианы? Катя? Это линии, которые идут с севера на юг и делят землю на На северно и южно. Хорошо, еще Андрей. Мы изучали экватор. Экватор проходит по середине Земли и разделяет их землю на два полушария. На два полушария, северное и южное, да? А еще мы учили меридианы, а еще какие условные обозначения, Анна-Мария? Параллели. Параллели, совершенно верно. Эти знания нам пригодятся для открытия новых знаний. Итак, внимание на экран. Прочитайте слова и разделите их на группы, которые приведены ниже. Читаем слова. Лиза Синегина. Меридианы, звезды, параллели, карта, экватор, материки, океаны, глобус, планета, луна. На какие группы мы разделим, Соня? Уменьшенное изображение Земли, отражаемое Луной на глобусе и небесные тела. Хорошо, пожалуйста, к первой группе какие мы можем отнести понятия? Никит, Катя, Света? В первой группе мы можем отнести меридианы, параллели и экватор. В первой группе уменьшенное изображение Земли. Что-то, Света? Согласны все? Нет. Нет. Пожалуйста, Катя. В первой группе. Уменьшенное изображение Земли. Дима? Глобус, карта. Глобус и карта. Согласна, Света? Так, ко второй группе воображаемые линии на глобусе. Андрей? Меридианы и параллели. А еще? Экватор. Молодцы. И последняя группа. Артем? Небесные тела. Пожалуйста. Звезды. Еще планеты и Луна. Хорошо, молодец, Артем. Какие понятия не вошли ни в одну группу? Настя? Материки и океаны. Как вы думаете, почему не вошли они в группу? Почему? Как вы думаете, почему не вошли ни в одну группу, Соня? Потому что мы этого еще не учили. Молодец, Соня, мы этого не учили. А хотите узнать? Да. Да, хотите. А что мы будем изучать тогда, Настя? Материки и океаны. Материки и океаны, совершенно верно. Еще мы узнаем сегодня о материках и океанах много интересного. И правильно Соня сказала, что у нас не изученные океаны, не изученные материки. А может быть, мы еще что-то новое узнаем? Как вы думаете? Хотите узнать еще что-то новое? Неизведанное, да.
мы еще что-то новое и неизведанное узнаем. Хорошо. Пожалуйста, определите. У нас сегодня будут не группы, а команды. Позже вы узнаете почему. Определите капитана в команде. Время вышло. Спасибо. Итак, где можно найти точное определение понятия океан и материк? Соня? Еще где? Лиза? В энциклопедии. Совершенно верно. Артем? Совершенно верно. Андрей? Лиза? В географической карте был шарик. Хорошо, можно. Определение? Прям там так и будет определение написано в географической карте? Нет, Лиза. Словарь, энциклопедия, все. И все эти источники у вас есть на картах. Посвящайтесь в команде, определите, каким источником вы будете пользоваться для определения понятия океан и материк. Время пошло, можно приступать к работе. Определяем. Определяем. Знак группы определяем. Вы уже знаете, что такое материк и что такое океан? Определяем. Работаем. Представьте, если вам посовещайтесь. Знак группы. Одна команда готова. Вторая. Еще две команды. К концу. Подходит время, истекает. Заканчиваем. Итак, спасибо. Капитаны, пожалуйста, вам слово. Дайте определение понятию океан и материк. Соня, ваша команда. Океан – межводный объект, составляющий часть Мирового океана, расположенный среди материков, обладающий системой циркуляции вод и другими специфическими особенностями. Океан находится в непрерывном взаимодействии с атмосферной и земной корой. Достаточно понятия материк. Понятие материк где? Ищите, у вас есть время. Пожалуйста, Анна-Мария, понятие океан. Океан – вид водный поток Земли и его часть материка. Материк. Материк – обширная пространство Земли, омываемое морями и океанами, суша. Спасибо. Анна-Мария, каким источником пользовалась ваша команда? Словарем. Спасибо. Пожалуйста, Света. Океан. Океан. Океан – весь водный покров Земли или его часть между материками. Материк. Ваша команда готова сказать нам, что такое материк? Пожалуйста. Материк – это достаточно большой массив земной коры, наиболее большая часть которого выступает на поверхность Мирового океана, из чего можно сделать вывод, что материком является не только суша, но и его часть, располагающаяся под водой. Спасибо. Каким источником пользовалась ваша команда? Мы пользовались мобильным ресурсом. Спасибо. Сетью интернета, да, вы пользовались? Хорошо. Пожалуйста, ваша Катя команда. Определение материк, океан. Материк – это суша или ее часть, которая называется океан.
морями. Океан – это вот весь водный покров Земли или его часть между материками. Каким ресурсом вы пользовались? Интернет. Интернетом. Присаживайтесь, ваша Андреевна команда. Пожалуйста. Материк – большая часть суши со всех сторон, окружена морями и океанами. Остров. Океан. Океан – огромное водное пространство между материками. Море. Садись, спасибо. Каким ресурсом вы пользовались? Торговым самолетом. Хорошо. Света, материк. Материк – обширное пространство Земли, омываемое морями, океанами, суша. Спасибо. Каким вы источником пользовались? Источником словарем. Словарем Ожегова, да, вы пользовались. Хорошо. Итак, мы с вами дали определение, что такое материк и что такое океан. Все, скажите, пожалуйста, убирать знаки вопроса? Мы уже все знаем с вами? Нет. Все? Нет. Можно убирать? Нет. Нет, а почему нельзя убирать знаки вопроса? Мы же с вами дали определение, Артем. Мы еще не все знаем о материках и океанах. Совершенно верно. Так что же нам еще надо изучить на уроке о материках и океанах? Как вы думаете? Катя? Какие бывают океаны и материки? Совершенно верно. Еще Анна Мария. Сколько материков и океанов? Хорошо. А еще что можно, Где Соня? располагаются? Где располагается географическое расположение? Итак, совершенно верно. Мы с вами поставили задачу на уроке. Что нужно? Узнать количество материков, океанов, их географическое расположение и также их название. Приступаем к работе. Хорошо. Каких путешественников вы знаете? Алеша? Саша? Хорошо. Данил? На материков всего 6. Стоп. Вопрос не услышал ты. Вопрос не услышал. Васко да Гама. Хорошо. Америка Веспуччи. Умнички, молодцы. Много вы знаете путешественников. А кто из них совершил кругосветное путешествие? Может, вы знаете, Лиза? Ферран Магеллан. Хорошо, молодец, Лиза. Обратите внимание на иллюстрацию. Как вы думаете, кто это? Ферран Магеллан. Он первый в истории человечества совершил морское кругосветное путешествие. До него никто этого не делал раньше. И тем самым Ферран Магеллан доказал шарообразность Земли, что Земля действительно круглая. Даже Христофор Колумб думал, что были у него сомнения. А знаете, что еще Ферран Магеллан доказал своим путешествием? Что Земля не только кругла, а что на земном шаре действительно больше воды или суши? Воды. Совершенно верно. Это доказал Ферран Магеллан. Христофор Колумб думал, что больше материков на планете. А благодаря этому путешествию кругосветному было доказано, что воды на планете Земля больше. И даже из космоса космонавты называют нашу планету, как, кто знает? Голубой, голубо-зеленый, потому что это цвет морской воды, который водоросли окрашивают в воду, да, с голубой в небесный замечательный цвет. Вот у нас такая замечательная планета Земля. А на чем же совершил Ферран Магеллан свое путешествие? Кто, может быть, знает кто-то? Настя? На корабле. А знаете, сколько их было кораблей в экспедиции? Знаете, сколько? Посмотрите, вот такие корабли были у Феррана Магеллана. Света? Кораблей было 5. Откуда ты знаешь, Света? Я узнала из точно на интернете. Интересовалась уже, да? Хорошо, молодец. Действительно, кораблей было... И вернулся всего 1. Да, в 1519 году, в сентябре, из испанского порта экспедиция начала свое кругосветное путешествие на 5 кораблях
И один из них вы можете видеть. Скажите, пожалуйста, а может вы еще знаете, как они назывались? Нет, не знаете. А хотите узнать? Да. Хотите? Хорошо, капитан, подходите ко мне. Берем название. Обсудите в группе, прочитайте, познакомьтесь с названием корабля. Проговорите каждый. Итак, сегодня я вам предлагаю отправиться в путешествие на таких кораблях. Света, мы отправляемся в путешествие на корабле. Мы отправляемся на путешествие на корабле Концепсион. Тяжелое название Концепсион. Это название одного из кораблей Магеллана. Еще на втором корабле. Мы отправляемся в путешествие на корабле Сан-Антонио. Следующий корабль. Мы отправляемся в путешествие на корабле Виктория. Следующий корабль. Мы отправляемся в путешествие на корабле Тринидад. И последний корабль. Мы отправляемся в путешествие на корабле Сантьяго. Совершенно верно. Итак, задачи определены, корабли названы, отправляемся в путешествие. И цель первая наша – это исследовать океаны. Пожалуйста, задание в командах. Вам необходимо поработать и дать ответ на следующие вопросы. Сколько океанов есть на земном шаре? Стоп, тут. Тихонько. Опускаем руки, слушаем второе задание. Сколько, это работа в команде будет, сколько, каковы их названия, этих океанов, и географическое расположение. Итак, внимание на экран. Первое, что определить в команде? Второе, что определить в команде? И последнее? Географическое положение океана. Совершенно верно. Как вы будете отвечать? На первое задание, на первый вопрос. Вы в команде покажете, после того, как посовещаетесь, исследуете океаны, карточки с количеством океанов. На второе задание вы напишите название на листике фломастером крупными буквами, в столбик названия океанов. И третье задание, вы покажете океан у доски. И так будет работать каждая команда. Задание понятно? Да. Время пошло, работаем. Откройте географический атлас. У вас атлас, он вам поможет. Не только открывай, Настя, карту. Настя, открывай карту. Работа с картой. Работаем. Вы написали уже название этого? Открываем карту. Открываем карту. Открываем карту. Никита. Никита. Открой карту. Открой карту. Карту открой.
Время будет. Дарина, пишет 11. 11. Пожалуйста. Так, вы закончили. На счет 3 все команды показывают количество океанов на карточке. Раз, два, три. Молодцы, совершенно верно. Так сколько океанов на земной поверхности? 4. Совершенно верно. Правильно исследовали. Участники, один участник каждой команды на доске прикрепить название океанов. Капитан назначает. Вот здесь Никита, вот здесь Мишка. Настя, Настя. Итак, Настя, пожалуйста, все команды приготовились слушать. Называет океаны. Слушаем. Есть Атлантический океан, Северный Ледовитый, Индийский и Тихий океан. Команды согласны? Да. Давайте посмотрим. У всех названия правильные. Молодцы. Очень хорошо вы исследуете океаны. Спасибо, Настя. И остался последний важный момент. Нужно выяснить географическое положение океана. Одна команда называет название одного океана, другая показывает. Пожалуйста, любой участник. Артем, слушаем. Название океана. Тихий. Тихий. Пожалуйста, капитан руководит. Итак, Саша, показывает. Океан находится на западном Вы. западном полушарии и еще некоторая часть находится на в восточном полушарии. Кто хочет поправить? Уточнить географическое расположение океана. Все согласны? В восточном и западном только Тихий океан. Проведи, покажи по карте Тихий океан. Покажи его. Еще показывай. В каких полушариях расположен? Западный, восточный. А еще посмотрите. В северном полушарии расположен Тихий океан. И в южном полушарии тоже расположен. Тихий океан самый большой, он расположен во всех полушариях. Западном, восточном, северном и южном. Пожалуйста, ваша команда называет океан. Никита? Атлантический. Пожалуйста, показываем. София. Атлантический океан. Атлантический океан находится близко к северному и южному полушарию, а также западному и восточному полушарию. Согласны? Кто хочет поправить? Согласны? Атлантический океан находится по обе стороны экватора. Соня правильно показала, что он находится и в северном полушарии, и в южном полушарии нашей земной поверхности. Совершенно верно. Пожалуйста, ваша команда называет? Северный ледовитый. Показывает. Света, пожалуйста. Северный ледовитый океан находится в западном полушарии и восточном полушарии. Так, а еще, Дима? Находится еще на северном В северном полушарии, совершенно верно. Атлантический океан находится, Северный Ледовитый океан находится
полушария. Все океаны исследовали? Нет. Индийский. Пожалуйста, Соня. Индийский океан. Индийский океан находится в восточном полушарии. Так, совершенно верно, преимущественно находится в восточном полушарии. Скажите, пожалуйста, все задачи мы решили, которые поставили, чтобы узнать об океанах? Да. Скажите, я могу задать вопрос? Да, совершенно верно. Мы потрудились, исследовали океаны, и теперь нам немножко нужно отдохнуть, согласны? Да, согласны. Хорошо. Сейчас, пожалуйста, мы с вами должны быть бодрыми, веселыми, здоровыми и сильными. И сегодня физминутку нам проводят Дарина и Лиза. Выходите, девочки. Что там чудится в тумане? Волны плещут в океаны. Это мачты кораблей. Пусть плывут сюда скорей. Мы по берегу гуляем, мореходов поджидаем, ищем ракушки в песке и сжимаем в кулаке. Чтоб побольше их собрать, надо чаще приседать. Тихо плещется вода. Тихо плещется вода. Мы плывем по теплой речке, в небе тучки, как овечки, разбежались кто куда. Мы из речки вылезаем, чтоб обсохнуть, погуляем. А теперь глубокий вдох и садимся на урок. Отдохнули. Молодцы. Океаны исследовали. Что же теперь нужно исследовать? Материки по такому же принципу. Исследуем материки. Пожалуйста, ставим задачу. Что нужно узнать? Слушаем. Ева. Определить количество материков. Дальше. Узнать название материков. И последнее. И выяснить географическое положение материков. Единственное пожелание. Уже вы знаете, как работать. Пожалуйста, побыстрее. Работаем. Как-то географическое положение. Записали название, время подходит к концу. Знак группы. Все, мы работаем с картой. Кто готов участник команды выходит? Стоп, нет, мы же еще не определили количество. Заканчиваем. Заканчиваем. Итак, внимание. Раз, два, три. Покажите количество материков.
Совершенно верно. Молодцы. Хорошо исследовали географическую карту. Молодцы, умнички. Перед тем, как вы назовете материки, я хочу вернуться к океанам на 1 минуту. Скажите, пожалуйста, какое количество вы показывали океанов? 4. А вы знаете, что другие источники говорят, что на самом деле есть 5 океанов? И знаете, где находится этот 5-й океан? Его название условное, что он говорит? Южный океан. Да, его название Южный океан. Вот эти воды Атлантического океана, Тихого океана и Индийского океана омывают Антарктиду. И вот эта территория вод объединяется в 5-й Южный океан. Это условное обозначение. Но мы с вами изучаем 4 океана, потому что в нашем источнике учебник информация о 4 океанах. Но чтобы вы знали, что в других источниках есть 5 океанов. А скажите, пожалуйста, а все океаны объединены в какой океан? Мировой океан. В состав Мирового океана входят все океаны. Вернемся к материкам. Количество определений, названия, участники выходят. Итак, осталась Аня для того, чтобы озвучить название материков. Слушаем, Аня. Не на карте. Пожалуйста, то, что вы писали, слушаем. Северная Америка, Южная Америка, Африка, Антарктида, Австралия и Евразия. Согласны? Да. Согласны. Все справились с командой с заданием. Молодцы, замечательно. Очень быстро выполняем 3-е задание. Показываем географическое положение. Света, пожалуйста, какую ты будешь показывать материк? Северная Америка. Итак, расположение Северной Америки. Северная Америка расположена в западном полушарии. И в западном, и в западном, и еще помогаю. Северном полушарии. Следующий материк, Никита. Слушаем. Расположим. Южная Америка расположена в западном полушарии И практически везде находится в в южном полушарии. Спасибо, молодец. Хорошо, Вадим. Слушаем. Пожалуйста. Евразия находится на восточном полушарии Земли. И на вас преимущественно на восточном и каких полушариях? Северном. Совершенно верно, преимущественно. Лиза? Спасибо, Вадим. Она находится в восточном полушарии. Хорошо. В восточном полушарии и еще где находится? В восточном полушарии и в восточном полушарии и Африка. Дети. На карту внимательно изучаем. В восточном полушарии, а еще в каком полушарии? На карте. В каком полушарии? Дети, посмотрите внимательно на материк. В южном. Совершенно верно, в южном полушарии. Андрей?
полушария. Он находится. Он находится в восточном полушарии. А еще преимущественно где? Посмотрите. Как это в северном? В южном полушарии. В южном полушарии. Посмотрите. Северное полушарие и южное полушарие. Совершенно все материки определили. Илюша? Еще? Стоп, Илюша, возле доски. В южном полушарии. Совершенно верно. Антарктида находится в южном полушарии. Согласны? Согласны, совершенно верно. Итак, давайте с вами выясним. Количество материков определили? Да. Географическое расположение выяснили? Да. Но еще нужно уточнить, сыровато вы ориентируетесь. Сложновато проблемы у вас возникают с расположением с географическим расположением материков. Над этим мы еще поработаем с вами на следующем уроке. И название определили материков? Да. Совершенно верно. Скажите, какую тему мы буквально на прошлом уроке изучали? Вы уже называли ее на прошлом уроке. Расы. Совершенно верно. И сейчас мы попробуем с вами определить, какие расы людей населяют материки. Скажите, я могу здесь убрать нашу? Да, совершенно верно. Как вы думаете, материк Евразия, какие расы населяют, Альма Мария? Европеоидная. И еще это в Европе, а еще монголоидная раса. На материке Африка какие расы населяют? Негроидная, совершенно верно. На материке Австралия, Андрей, преимущественно, вспоминайте расы. Австралоидная раса. Северная Америка, современное население. Как вы думаете, ваши гипотезы, предположения свои? Европеоидная раса. И Южная Америка, как вы думаете? Катя? Негроидная, совершенно верно, это 15% населения. Еще, даже может быть 10%. Еще, как вы думаете? Думаем? Да, 15%, негроидная 10%, а больший процент? Нет, к сожалению. Нет. Как вы думаете? Европеоидная раса 25%, а остальное население 50% это смешанные расы. А на каком материке мы с вами живем? Евразия. Исторически так сложилось, что материки еще называют частями света. И их тоже 6. Но северный и южный материк назвали одной частью света. Знаете какую? Америка, совершенно верно. А вот материк Евразию разделили на 2 части света. Азия. И Европа. А Африку, Австралию и Антарктиду назвали так же, как и название материков. Так и части света остались таким же названием. И мы с вами, украинцы, и наша страна Украина находится на материке Евразия в ее европейской части. Сейчас мы забыли еще про один материк. Материк Антарктида. Скажите, пожалуйста, какие расы населяют Антарктиду? Катя? Там нет раз, там нельзя жить, потому что очень холодно. Какая ты умничка! А я хотела вас поймать, в ловушку хотела вас поймать. А Катя взяла и ответила правильно. Дети, все услышали ответ Кати? Да. Действительно, в Антарктиде нет постоянного населения из-за очень сурового климата. И мы с вами отдельно будем учить о каждом материке. Новое и интересное. Скажите, пожалуйста, а вы еще хотите что-то узнать? Новое или неизвестное? Да, интересно исследовать материки или океаны? Интересно, конечно, но, к сожалению, не на этом уроке. Скажите, пожалуйста,
пожалуйста, я могу убрать последний знак вопроса? Нет. А почему я его не могу? Еще узнали следующее. Да, мы уже не знаем, мы не можем, да, совершенно верно, узнать на сегодняшнем уроке много-много интересного. Я хочу в конце нашего урока поблагодарить вас за урок и подарить вам, как вы думаете, что это? Талисман. Талисман корабля «Виктория», который, как говорила нам Света, действительно один из первых, один единственный из 5 достиг своего родного порта, откуда начинал путешествие. И пусть эти корабли-талисманы вдохновляют вас на познание неизведанного о материках и океанах. Капитаны, пожалуйста, подойдите, получите талисманы и раздайте каждому участнику. Внимание на экран, осталось немного времени. Американский ученый Рон Блейк, профессор биологии, изучал много лет земную поверхность. И посмотрите, какой была планета много миллионов лет назад. Ведь она была не совсем такой, как мы ее сейчас видим с вами. Посмотрите, как были расположены, это гипотеза о возникновении эволюции континентов в прошлом. И то, что нас ожидает в будущем. Посмотрите расположение материков 600 миллионов лет назад. Видите? 540 миллионов лет назад, 400 миллионов лет назад. И Земля на самом деле была совсем другой. И то, что мы видим поверхность Земли сегодня, еще раз доказывает о том, что материки не были в том виде, в котором мы сейчас можем наблюдать. Постоянно перемещались и увеличивались или уменьшались в территории. Ну хорошо, у нас прозвенел звонок, мы с вами подвели итог. Как вы думаете, задачу урока мы выполнили с вами? Да. То, что наметили, сделали? Да. Совершенно верно. А желание осталось узнать неизведанное? Да. Хорошо, я благодарю вас за урок. Спасибо.